Мы честь не роняли, мы слово держали, мы стали примером для наших сынов. Мы служим отчизне, мы служим державе, не ради наград и не ради чинов. Мы братьями стали в бою, и снова зовет нас собраться, зовет нас собраться в едином строю. Марш боевого братства! Когда мы плечо подставляем собрату, мы сами становимся вдвое сильней. Нам трудно порою, но ясно солдату, что в точках горячих бывало трудней. Мы братьями стали в бою, и снова зовет нас собраться, зовет нас собраться в едином строю. Марш боевого братства! И снова сердца ветеранские вспомнят товарищей, павших на ратном пути, и каждый свой долг перед ними исполнит, и память не сможет в отставку уйти. Мы братьями стали в бою, и снова зовет нас собраться, зовет нас собраться в едином строю. Марш боевого братства! Мы братьями стали в бою, и снова зовет нас собраться в едином строю. Все, равняй! Отстай! Стоим вольно и не дышим. Дорогие друзья, мы, знаете, здесь у нас такое предварительное построение перед турниром. У нас святое дело возлагать цветы. Поэтому хочу вначале сказать всем большое спасибо, что приехали, создали команды. Сейчас будем тренироваться. Кто какие кубки заберет, у нас 3 кубка. Это по волейболу, по рыбной ловле, по футболу. 3 кубка, которые переходящие. Все привезены. Кто заработает, тот заработает. Это там, на площадке. Здесь мы начинаем наше мероприятие с возложения. И, как обычно, к нам всегда приходит, приветствует местный глава по поводу нашего мероприятия. И сегодня, сейчас мы, значит, послушаем пожелания, а потом мы возлагаем цветы, минута молчания, и потом выдвигаемся на место. Кто не успел доехать, те приедут туда, тогда, значит, на место. Вот. И это вначале, как бы немножко просто... Вот у нас, видите, сколько организаций здесь. Нижегородцы пока приехали, еще и ишкаролинцы вроде обещали, доехать должны были. Значит, будет турнир чуть попозже. Вы знаете где? Не первый раз. Сколько? 13 раз. Нормальное число 13. Да. Спасибо всем большое. Хочу слово предоставить главе Ядринского района. Городской администрации, извиняюсь. Ну, мы в городе, да, находимся, не в районе потом. Уважаемые воины-ветераны, уважаемые гости, очень рады приветствовать в очередной раз то, что вы собрались на Ядринской земле и продолжаете традиции, которая заложена была. И это очень, скажем так, дает большую роль патриотического воспитания подрастающего поколения. Ну и у вас есть хороший повод собраться, обсудить проблемы, просто отдохнуть. Ну, в качестве того, что, как, вот видите, мы строим сейчас дорогу здесь. Подъезд уже будет хороший. 20 июня на сессии городского собрания депутатов будет рассмотрен вопрос о присвоении Константину Долбилову звания почетный гражданин города Ядрина. И, значит, мы пообщались, послушали мнение наших афганцев, пограничников, десантников, и все-таки решили это место увековечить и назвать ее сквером памяти имени Константина Долбилова. Здесь, как говорится, будет устройство. И мы будем рады каждый год видеть вас здесь, не только в начале лета, но а также в любое другое время. С праздником вас, хорошего вам отдыха!
Прошу почтить минуты молчания памяти погибших воинов. Спасибо. Я еще раз хочу повториться. Значит, мы уже сразу же садимся в машину. Да, кто доезжает, кто не успел, сейчас они будут звонить, они будут доезжать в населенное место. Здесь больше мы ничего не делаем. Сейчас мы забираем, потом выдвигаемся, чтобы сразу, чтобы всем понятно. Никогда не говори никогда. Поговорка такая есть. Только так это не всегда. Где присутствуют правда и честь. Никогда, никогда, никогда не забыть нам своих ребят, что ушли от нас навсегда и в холодной земле лежат. Боевое братство, трепет знамен, боевое братство, список имен, боевое братство, гордость страны, за сынов, дочерей России. Боевое братство, память живых, воинский долг выполнивших. Боевое братство, поклон до земли, защитившим честь России. Это доблесть военных лет, это верность своей стране, это слава былых побед, это дань лишь своей земле. Ради этого стоит жить, память в сердце всегда храня. Ничего нам нельзя забыть, никогда, никогда, никогда. Боевое братство, трепет знамен, боевое братство, список имен, боевое братство, гордость страны, за сынов, дочерей России. Боевое братство, память живых, воинский долг выполнивших. Боевое братство, поклон до земли, защитившим честь России. Боевое братство, трепет знамен, боевое братство, список имен, боевое братство, гордость страны, за сынов, дочерей России. Боевое братство, память живых, воинский долг выполнивших. Боевое братство, поклон до земли, защитившим честь России. Четвертого человека, что-то я вот не вижу. Чтоб все посмотрели. Нижегородские, чуть-чуть вперед. На грудь четвертого человека смотрим. Равняйсь! Отставить. Равняйсь! Верно! Равнение на середину. Товарищ председатель вашей республиканской организации, команду участницы Общества веры Рязанский район Полный Призовый Михаил Константин Долгого построены. Председатель правления Рязанского района детей. Здравствуйте, дорогие боевые друзья! Турнир Приволжского округа по массовым видам спорта, по рыбной ловле, волейболу, футболу, памяти Константина Долбилова считаю открытым.
команды победительницы прошлогоднего турнира с Ядринского района. Двое с команды по рыбной ловле. Двое с команды победительницы по волейболу города Чебоксар. Выйти на поднятие знамен России и Чувашской Республики. Знамена Чувашской республиканской организации Российского союза ветеранов Афганистана, Чувашского республиканского отделения Союза десантников России, Чувашское республиканское отделение Всероссийской организации Боевое братство, знамя пограничных войск и 350-го полка 103-й воздушно-десантной дивизии, знамя Чувашского республиканского союза ветеранов боевых действий на Северном Кавказе внести. Вольно! Дорогие боевые друзья, мы открываем сегодня 13-й турнир памяти Константина Долбилова. У нас, как всегда, все команды сформированы. У нас есть гости. Нижегородская организация, как обычно, она у нас всегда с нами. Ей сейчас уже подъехал, значит, сослуживец Константина Долбилова Юра Носарев, пожалуйста, сюда. Вот бежит он. И команда Сешкаралы. Значит, по ведению турнира попозже расскажет судья. Значит, сегодня мы разыгрываем так же, как обычно, 3 кубка, переходящие памяти Константина Долбилова. Первое — это по рыбной ловле. В прошлом году занял первое место Ядрин. Второй турнир, второе состязание по волейболу. В прошлом году занял Чебоксарское городское отделение. И турнир по футболу, соревнования по футболу. В прошлом году заняли первое место Новочебоксарское отделение. Так? Все. Есть грамоты и есть награждение. Вот, в общем, начало такое. И я хочу сегодня, сейчас вот в начале турнира, предоставить слово заместителю председателя Российского союза ветеранов Афганистана, председателю Нижегородской областной организации Российского союза ветеранов Афганистана Бирюкову Валерию Михайловичу. Уважаемые боевые друзья, действительно, как Игорь Михайлович сказал, уже турнир традиционный, проводится в 13-й раз. И проводится он не для того, чтобы были спортивные достижения, а для того, чтобы мы все вместе смогли, прежде всего, пообщаться между собой, поговорить, обсудить. И, конечно, турнир посвящен памяти Константину Долбилову. Это память о человеке, который героически погиб на земле Афганистана. И Юра Носарев ежегодно приезжает с Марией сюда для того, чтобы и мы приезжаем сюда, чтобы почтить память нашего героя. Всех от имени Российского союза ветеранов Афганистана, от имени правления Центрального управления и Нижегородского, я всех участникам желаю прежде всего здоровья, успехов. Ну а кто победит, победит прежде всего дружба. Спасибо вам. Спасибо, Валерий Михайлович. Значит, я хочу предоставить слово сослуживцу, который в одной роте служил с Константином Долбиловым, наш постоянный гость Сешкаралы, они приехали тоже своей командой, Юра Носарев, пожалуйста. Кавалер ордена Красной Звезды и медали за отвагу. Он служил месяц с Костей, но это он сам скажет. Добрый день, дорогие друзья, боевые друзья. Мне очень приятно, что в этот день, уже 13-й раз подряд, вы собираетесь со всей республики, приезжаете здесь, Нижний Новгород, приезжают, мы в этом году не приехали, приезжали, и пермяки приезжали. Очень приятно видеть вас всех.
что вы помните о Константине Долбилове, помните, что он ваш земляк, что он героически погиб. Спасибо вам большое за это. Спасибо. С нами вместе на турнире глава Ядринской городской организации, городской администрации, извините. Он пограничник, потому что он с пограничниками стоит. Глава Ядринской городской администрации Агаков Андрей Владимирович. Но еще раз всех рады видеть на Ядринской земле. Как я уже сказал, может кто-то не слышал. 20 июня на сессии городского собрания депутатов принято решение о присвоении Константину Долбилову почетного звания «Почетный гражданин города Ядрина». И вот где установлен памятник, мы делаем сквер памяти Константину Долбилову. Желаю сегодня всем хорошо отдохнуть, получить массу удовольствий. Ну, а в спорте победит сильнейший. Вы сами определитесь, кто это. Кто-то слабо. Честь того, что Константин Долбилов будет почетным гражданином города Ядрин. 2 коротких, 3 бродяжда. Ура! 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 Еще раз всех хочу поблагодарить, но перед награждением с нами здесь находится заместитель директора Национального музея Чувашской Республики Вера Григорьевна, она здесь, да? Подойдите, пожалуйста, да. Значит, я хочу несколько слов, пока Вера Григорьевна идет, сказать огромное спасибо этому человеку, потому что Вера Григорьевна столько труда вложила на открытие музея, той выставки, которая у нас открыт, музей воинской славы. Там сколько? 350 квадратов где-то, да? 350 квадратов помещения полностью афганской тематикой. Там и крупнокалиберное оружие, там чего только нет. Но я хочу предоставить слово ей отдельно, потому что ей есть что сказать. И она прям вот нашим движением горит, живет. Прям огромное вам спасибо, Вера Григорьевна, за это дело. Спасибо. Дорогие афганцы и гости турнира. Мы, конечно, гости с Андреем на этой встрече, на этом турнире. Но мы не совсем посторонние, потому что, занимаясь этой темой, мы с вами сроднились. И не только вторую выставку мы открыли в Национальном музее, а эта выставка у нас уже 2-я по счету. Мы еще подготовили книгу памяти наших погибших земляков. Она размещена на нашем музейном сайте, и с ней можно познакомиться. Выставка по многочисленным просьбам школ у нас продлена. Первоначально мы говорили, что она будет работать до 9 мая. Теперь она продлена пока до октября, ну а дальше посмотрим. Мы считаем, что это, в общем-то, основа для создания музея афганской войны. И не останавливаясь на книге памяти погибших, мы решили сделать еще и живую память Афгана. Написать о вас, кто вернулся живым, кто, может быть, ушел совсем недавно. Мы хотим собрать списки всех тех наших земляков, кто прошел через Афганистан. И занимаясь выставкой, мы познакомились с самыми разными людьми и смогли собрать интересный материал. Значит, еще раз я всех вас приветствую. Как обычно, традиционно, мы награждаем наших активистов наградами. И я уже говорил, мы на каждом мероприятии награждаем медалями Министерства обороны 25 лет окончания войны в Афганистане. У нас сегодня тоже есть такие, значит, есть и город Чебоксары, есть и Новочебоксарское. Это последние 500 медалей, которые пришли 9 мая, вот сейчас вот остальные. И следующая партия будет в июне-июле. Мы говорили, мы подали списки на 3818 человек. Все будут награждены, если кто-то еще пока сегодня не получил. На сегодняшний день, я еще раз говорю, до конца года, скорее всего, все получат даже. Ну, по таким темпам, потому что из 3818 медалей по Чувашской Республике, это те, кто у нас живые остались, и те, кто сейчас на учете пока состоят. Вот, ну, еще там, я думаю, плюс-минус 100-200 человек есть. Эти люди уже из этого списка 585 человек уже получили, это по районам тоже. Недавно хочу зачитать приказ о награждении
наших активистов. Но начнем мы с более важной награды. Это орден «Афганская слава». Награждается Львов Юрий Юлисович. 350-й. Приказом министра обороны Российской Федерации от 17 декабря 2013 года номер 900 награждается юбилейной медалью в память 25-летия окончания боевых действий в Афганистане Катков Виталий Петрович. Приказом по Российскому союзу ветеранов Афганистана медалью за заслуги награждается Аванский Олег Петрович. Пограничный войска. Андреев Сергей Юрьевич. Никитин Олег Леонидович. Просоков Павел Владимирович. Филиппов Вадим Юрьевич. Сергеев Владимир Иванович. Знаком ветеранам пограничных войск награждается Сапожников Владимир Ильич. Ветеран пограничных войск награждается Георгиев Юрий Николаевич. Почетным знаком за отличие организации «Пограничное братство» награждается Буковский Сергей Николаевич. Ефимов Юрий Николаевич. Игнатьев Анатолий Евиняльевич. Федотов Алексей Григорьевич. От пограничного братства грамотой награждается Данилов Виктор Григорьевич. Печушкин Олег Германович грамотой награждается. Награждается грамотой Михайлов Сергей Семенович. За поддержку боевых и пограничных традиций, большой вклад в патриотическое воспитание подрастающего поколения. Данилов Михаил Леонидович. Еще раз, дорогие друзья, поздравляю всех с открытием турнира. Равняйсь! Смирно! Знамена Чувашской республиканской организации Российского союза ветеранов Афганистана, Чувашское республиканское отделение Союза десантников России, Чувашское республиканское отделение Всероссийской организации Боевое братство, Чувашского республиканского союза ветеранов боевых действий на Северном Кавказе и знамена 350-го парашютно-десантного полка и пограничных войск вынести.
что сказать. Итак, кто желающий, пожалуйста, слова говорить. Уважаемые ветераны, афганцы, гости, пограничники, приглашенные от Чувашской республиканской общественной организации пограничного братства, от души поздравляю вас с открытием 13-го турнира в честь памяти Константина Долвилова. Желаю вам всего хорошего, а самое главное здоровья, а также занять хорошие, лучшие места. Спасибо за внимание. Еще есть кто желающий говорить? Город Канаш! За Германа Петровича! Берем! Канаш! Значит, по проведению турнира, прошу внимания еще раз, команда вольная, это не значит, что пока можно дисциплину нарушить. По проведению турнира сейчас все скажет каждая команда, и потом будем расходиться. И расскажешь, представитель команд. Во-первых, представитель команд, сюда подойдите каждый.